Ось уже цілий місяць вона разом з маленькою донечкою скитається по подругам. Знайомтесь, мама Ірина і маленька Маргарита. Законний чоловік вигнав їх на вулицю, фактично залишивши без житла. Здавалось би, ніщо не могло відчувати такого розвитку обставин. А починалось усе так. Ірина з дитинства зростала без батьків. Спочатку з двох років знаходилась в будинку дитини в молдавському місті Бельце. згодом навчалась в школі-інтернаті. А потім, на запрошення подруги, котра трішки раніше приїхала до Одеси, прибула до міста в пошуках роботи. Незважаючи на таку нелегку долю, Бог подарував Ірині кохання майбутнього чоловіка, з котрим після трьох років цивільного шлюбу вони вирішили узаконити свої стосунки офіційно. У 2012 році народилась Маргоша, так лагідно називає свою донечку Ірина. Проте ніхто б не міг подумати, що цього літа усе зміниться кардинально. А счастливое семейное життя перетвориться на пекло. В начале лета у нас начали портиться отношения. Конфликты были из-за того, что я хотела, чтобы он больше времени проводил с ребенком. Не то, что больше, он вообще его практически не проводил с ребенком. Она его не видела. Утром он уходил на работу, она еще спала. Вечером приходил с работы, с тренировок, он ходил на тренировки то на квартиру ходил ремонт делать. И приходил в пол 11 в одиннадцать ребенок уже тоже спал. Ну, насчет этого у нас начались конфликты. Она за ним плакала, и это все слушала я. Она мне плакала, папа, папа. Я ему когда об этом говорила, он мне говорил, он свои тренировки не бросит. И в середине июля он уже, получается, нас с ребенком начал выгонять. Вечером пришел с тренировки он. Ну, у нас конфликт произошел тоже. Он вот это... Я еще и подозревала, что у него там кто-то появился, потому что он в ванну начал ходить с телефоном. То есть при мне не... не, разговаривал. Там в выходные дни звонили там одна девушка с работы, но он при мне с ней не разговаривал. То есть я подозревала, что кто-то есть. Ну, у нас на цьому фоні ще конфлікти були, і от це это... Ругались, ругались, і он нас почав виганяти. Іди жити до подругам, іді, иди... тобто, уходить відсюди. Після таких розмов Ірина вирішила піти до подруги з дитиною, проте через деякий час повернулась, тому що мама чоловіка, дізнавшись, наказала дівчині повертатись додому. Адже нічого не знала про ситуацію та не могла повірити, що син здати на такі вчинки. Проте после повернення в дома Ирина уже не застала счастья. Все лето мы прожили. Он даже со мной не здоровался. При этом я ему стирала, готовила, убирала. Потом в один момент, уже когда собрались переезжать на ту квартиру, начал он говорить о том, что ищи себе жилье. Я говорю, что его мама сказала, что она ребенку эту квартиру купила. Они, ну. То есть он не имеет права расподержаться, чтобы... Он говорит, тогда будешь платить мне как квартиран за комнату. Он знает о том, что у меня нет ни родителей, никого. Он знает об этом, он издевательски говорил, ой, сирота. Я ему говорю, если бы я была одна, я бы это все не терпела, ушла бы. Після переїзду до трикімнатної квартиры, котре, за словами свекрухи, была придбана для внучки, неприємностей стало ще больше. Мы переехали в эту трехкомнатную квартиру. Он нам выделил маленькую комнату, 10-метровую с малой. Э -э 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 Себе сам жил в 15-метровой комнате. В свою комнату нам не разрешал заходить. Денег мне на руки ни копейки не давал. То есть я... Ну, мне подруги давали. Он говорит, я ни при чем тут. Я ему говорю, пока ты мой муж, ты при чем? Он, улыбаясь, говорил мне, это ненадолго, що муж решил подати на развод". Я говорю, почему, причина, Не сошлись с характером. Молода мама терпіла, проте вже підшукувала роботу та усвідомлювала, що розраховувати може тільки на себе. Адже вже у вересні відбулася розмова з чоловіком та його матір'ю про те, що далі так жити вони не будуть. Он уезжает к родителям в среду, получается, а в воскресенье привозит уже свою маму. И утром она вот это вот говорит. Я даю вам сутки на то, чтобы вы съехали. Я сказала, я съезжать не буду никуда, так как мне некуда съезжать. Но она сказала: а вот она зашла в квартиру, мы утром спали, они в полседьмого утра приехали. Я вышла в туалет, и она сзади меня бежит уже. Идем поговорим. Она говорит, как мы дальше будем жить? Я говорю, вот так и будем жить. Вы нам выделили одну комнату с ребенком. Он живет в другой комнате. Я устроилась на работу. Договорилась я с ним, что он будет два дня, пока я работаю. И ребенка, ну, отвожу я ее в садик, но он, чтобы ее забирал, и кормил, и мыл, и ложил спать. Говорю, мы договорились. Она говорит, нет, вы так жить не будете. Я даю тебе сутки на то, чтобы ты съехала. И все. И она говорила, иди жить к своим подругам, и он говорил, иди жить к своим подругам, и все, отсюда уходи. Я ему говорю, почему я должна идти к подругам, если... Она купила жилье внучке, как она говорила. Потом начала открещиваться, что она никогда такого не говорила. Погрозы ведь свекрухи та человека сменились вчинками, и Ирина. Вот 6 октября мы вышли с ребенком утром на улицу. В обед приходим, чтобы я ее положила спать, покормила. А я не могу попасть домой. Я начала открывать нижний замок, открыла, а верхний я не могу открыть. Я подумала, что там, ну, ключ, если с той стороны вставлен. Думала, там кто-то есть. Начала стучать, кричать. В квартиру попасть не могла. Я звоню ему мужу, спрашиваю, в чем дело. Говорю, ты что, замок поменял? Я ничего не менял. Я говорю, почему я домой попасть не могу? Я не знаю. Я говорю, ну кроме тебя меняю у твоих родителей ключей, ни у кого нету. И все. Мы до вечера пробыли на улице. Ходила к соседке сюда ребенка покормить, потому что она и замерзла, и голодная была. Я не знаю, как это передать словами. Я была в шоке абсолютно. И не могла поверить в то, что он смог бы так поступить. Ладно, я же говорю, по отношению ко мне, но по отношению к ребенку так. Если бы мне сказали полгода назад еще о том, что такая ситуация будет, я бы не поверила и. Друзья где, живут. где ты живешь? Где далеко. Ты... Где далеко? С кем ты живешь? С мамой. С мамой? А еще с кем? ни с кем. А тебе есть игрушки? Есть игрушки. Какие? Разные. Разные. А какая самая любимая? Різіночки. Різіночки. Да. Заколочки, резиночки. А ти папу давно виділа? Да, давно. Ти скучаєш за папою? Ні. У пошуках даху над головою Ірина обійшла всі можливі служби, проте там лише знизували плечима та тільки пропонували вирішити питання в сімейному колі. Проте реальну допомогу надали небайдужі люди. Серед них сусід. В нашем мире слабого может обидеть каждого, а вот помочь, к сожалению, не всегда у нас получается. Вот. Мы на, на фоне всей этой ситуации пытались обратиться ко всем. Обращались и в городские инстанции, обращались и в Видеопольскую районную администрацию, и везде. Ну и как всегда у нас получается, что помимо бумажной работы больше ничего и не делается. Поэтому последний уже крик души, и я как сосед, который хотел реально помочь и хочу реально помочь, обращаюсь ко всем, как бы, кто неравнодушный, помочь этой девочке, чтобы она не оказалась на улице, как это было месяц назад, после того, как она зашла в квартиру, не смогла зайти в квартиру, просто были поменены замки. Я Рому знаю, у меня состоялся с ним разговор после того, как Ира обратилась за помощью. В ответ я получил, как бы сначала получил одобрение, что он был готов помочь каким-то образом. Где-то там у них есть в селе какой-то дом, который принадлежит дедушке и бабушке. Но пообщавшись с мамой, он говорит, что это не мое, я к этому не имею никакого отношения, э, и мы ничем ей помочь не могу. На это я, я, я его просил чисто по-мужски, попросил, чтобы он каким-то образом не оставил свою девочку, дочку э, на улице, но в ответ я услышал тишину. У нас, э, к сожалению, там каждый третий, пятый там разводится, они не находят общий язык. Но мне стала не чужда эта ситуация, потому что э, Она на цьому світі одна єдина, тож нікого більше нету. Нету ні батьків, нету ні мами, нету ні папи. І якщо ми будемо смотреть на цю ситуацію со сторони, ну, зря ми проживаємо всю життя. Житловий масив Радужний, де Ірина втратила житло, знаходиться на території Таїровської селищної ради. Новообраний голова, якої також не залишився осторонь цієї ситуації. По поводу цієї ситуації дівчиною з Радужного дана. Я владею этой информацией, знаю, что исполняющая обязанности сегодня завода Валентина Дмитриевна принимала участие в поддержке, помогла финансово. Вот сегодня в вашем присутствии я хочу передать этой девочке 5000 гривен. Вот при вас достану и дам. Я на это имею право. Мы все под Богом ходим. Нужно прощать. Все нужно прощать. И думать только о хорошем. Помочь, поддержать. Как ты сейчас живешь? Живу тяжело. Я говорю, кто чем может, теми помогает. Слава Богу, есть добрые люди, которые не оставляют. Тяжело було особливо морально. Она все на всю говорила чому нас папа з бабуською вигнали. Небайдуже ми до долі нашої героїні залишаємося і ми. Тому тим, кого свилювала ця історія, пропонуємо долучитися до збору коштів на житло для Ірини та її маленької донечки. Для добродійників озвучуємо її телефон: 096 832 60 17.